Сегодня у нас как у гадалки. Поговорим о том, что было, что есть и что будет. Давайте рассмотрим в этих аспектах текущие дни декабря. Декабрь, конец года, волшебство, дни преобразования. Все можно вложить в этот последний месяц года. С 15 декабря начались преобразования. Сегодня 21 декабря. Это Карачун по-русски, самые короткие дни. Или на уэльском это Йоль. И та и другая традиция лично мне очень близка, потому что я рождена и живу в России. А Уэльс – это родина моих предков по матери. И вот эти дни, им можно уделить особенное внимание. Дни, предшествующие 21 числу или Йолю, то есть с 15 по 20, это так называемые дни вне времени. Это одни из тяжелых дней в году, когда и смертность повышена, и у людей депрессии бывает, и заболеваемость высокая. Это своеобразные испытания перед самым темным днем, перед Йолем. В эти дни действительно происходит такое ощущение, что все зависло, дела не двигаются, какое-то продвижение вообще отсутствует. И это как раз такие дни, то есть это как своеобразные самые темные часы перед рассветом. С 15 декабря по 20 декабря все замирает. И в это время нужно включить энергосберегающий режим. Поменьше активности, побольше внимательности, не столь быстр ум, как хотелось бы раньше, как было. И вот это время, когда идет постижение самого себя, самой природы. Время снизило ритм, снизило темпы. Хочется тепла, и на это у нас есть баня, камины, в крайнем случае батареи. Почитать какую-нибудь серьезную книгу, поменьше шумных компаний, поменьше суеты. И все это для того, чтобы синхронизироваться вот с этими успокаивающимися ритмами, для того, чтобы накопить силы. На сегодня 21 декабря, Йоль. Это день, когда в кельтской традиции обозначается как борьба двух королей, когда люди, по сути, начинают праздновать вот это вот замирание солнца. Самые темные ночи, самый короткий день – это один из дней силы, когда человек может напитаться до следующего такого дня силой Земли, силой космоса. И в этот день главное быть спокойным в себе, но при этом чувствовать какую-то перманентную внутреннюю радость, найти ее в себе. Найти это свое внутреннее солнце, которое согреет изнутри и поможет пережить эти темные ночи. В русской традиции 21 число – это Карачун. 21 и 22 ночь самая длинная. И очень часто небо без звезд, оно скрывается тучами. В это время нужно быть очень внимательным к тому, что предложили, что отняли, кто пришел, с какими настроениями вокруг люди, как они относятся к вам, что говорят, что в душе, что внутри, какие мысли. Все это как бы некий барометр, как некий компас. Ведь именно сегодня, в самую длинную ночь, нужно быть очень внимательным к себе. Да, это волшебные дни, и нужно помнить о том, что наша природа, она не имеет ошибок, она делает все своевременно и правильно. Вот и человеку приходится в эти дни подстраиваться под это. Но если раньше это было в традиции, то нам сейчас это нужно вспомнить. Ну а дальше у нас идет Йольстат. Это 12 дней после Йоля, которые нужно быть особенно внимательным, потому что каждый день
ознаменует собой каждый последующий месяц. То есть первый день январь, второй день февраль и так далее. В эти дни нужно быть особенно внимательным к себе, к происходящему вокруг, потому что пространство начинает посылать знаки, что будет в эти месяцы определенные. То есть не какие-то конкретные события, а именно настроение, состояние. И это нужно конкретно наблюдать и стараться как-то урегулировать, чтобы в дальнейшем, в будущем было легче, проще и можно было как-то это контролировать. Это очень важные дни, и нужно в эти дни соблюдать внутреннее спокойствие и равновесие. С 22 по 24 эти дни, когда нужно сделать переоценку. Это дни, когда сама природа затихает и избавляется от всего старого. И человеку, как части природы, нужно вспомнить свою причастность к этой природе, к этому естеству. Сделать анализ прошедшего года. Простить обидчиков. Отпустить старое. Почиститься, побаниться, сходить в баню, что-то подарить, сделать как можно больше добрых дел для того, чтобы 24 декабря было встречено с радостью. Ну а с 24 на 25 Рождество, потому что наши предки во всех традициях Рождеством называли то время, когда рождается новое солнце, когда начинает прибавляться минута за минутой световой день. Рождество нового. И вот в это время человек обновленный, очищенный, вступает в совершенно новый год. Колесо года начинает свой ход.